А сейчас солнце пока за гору не уйдет. Пока. Ага, давай. Все, погнал. Печку топить дровами. Жалко, конечно. Два лопасти. Да, у меня есть винт. Да, на таком морозе он стеклянный становится. Таймер включил? Сейчас включим. Да, не надо таймер. Полетай маленько. Да. Посадку отпримируй, полетай. Посмотри, чтобы он собирался. Он даже колбасит вот эту. Слушай, а вчера я летаю, а надо мной як прям вот здесь. Вот их вчера много в воздухе летало, все самолеты. Вчера погода. Даже лодку поднимали.